принято решение о особом усиленном режиме патрулирования в Харькове. И эта ситуация в Харькове действует уже второй день, когда мы силами Национальной гвардии Украины, Службы безопасности Украины и подразделениями МВД ввели особый режим патрулирования и мониторинга ситуации. В рамках этого режима дополнительно мы обратились к гражданам, к населению через горячие линии информировать о подозрительных ситуациях, о странных предметах и так дальше. И э, подчеркиваю, что участие общества в этих процессах достаточно высокое. Много звонков, и эти звонки помогают. И пускай иногда это возникает в ситуации э, перестраховки, как, например, в Харькове э, позавчера э, просто супку, э, сумку с трепьем расстреляли, чтобы страховаться. Ну, Видимо, наша сегодня такая позиция должна быть, что лучше будем перестраховываться. На сегодняшний день количество нарядов в Харькове удвоено количество и качество оперативной работы радикально возросло. Задержана подрывная группа на основе такой публичной части Харьковской организации Исход сепаратистской пророссийской есть публичная часть пропагандистской этой организации, которая этим занималась, а есть часть чисто диверсионная, подрывная. Благодаря совместной работе Службы безопасности Украины и МВД мы эту ситуацию локализовали в Харькове. Арестовано несколько человек. Следом за этим была разоблачена группа, изготовляющая взрывчатые устройства и продающие террористам да и вообще на свободном рынке гранаты, патроны и так дальше. И такая работа в Харькове будет продолжаться. И здесь мое поручение, которое я сформулировал главам милиции по областям, следующее. Учитывая особенность ситуации, учитывая высокий риск террористической угрозы в рамках агрессии, которую мы имеем со стороны России, мы должны перевести режим... Операции наблюдения тщательного документирования в режим со стороны милиции, в режим а, превентивного удара. А, такие операции а, прошли в Харькове и будут, там еще не закончена работа. А, такие операции будут в Запорожье, Одессе а, непосредственно на территории Донецкой и Луганской области. А, готовность Национальной гвардии, Арсений Петрович, в соответствии с вашим поручением, есть полная по. А, усиленному патрулированию по особому режиму. Есть ли смысл мне сказать, как мы хотим это видеть? Выстраиваться работа должна следующим образом. Главы администрации областных должны вместе с руководителями милиции Национальной гвардии СБУ, на территории которой находятся подразделения и части, определиться с перечнем наиболее важных объектов инфраструктуры критических объектов инфраструктуры на территории государственных территорию государственных учреждений обозначить, которые нуждаются в особом контроле. После этого национальная гвардия и МВД должны проложить соответствующие маршруты. Минимум речь идет о увеличении патрулирования, двойном увеличении патрулей на улицах, в специальном режиме, не стесняться особого, так сказать, вооружения. И к этому добавляются оперативники службы безопасности Украины, как мы это сделали в Харькове. К этому добавляются курсанты военных и высших специальных заведений МВД и СБУ. К этому добавляются курсанты вузов службы чрезвычайных ситуаций. Таким образом, по всей стране мы в предотвращении террористической угрозы сможем вывести вот эти патрули. Особый порядок должен быть, безусловно, в Донецкой и Луганской области. Там, прежде всего, эти патрули должны реагировать не только на террористическую угрозу, там будут действовать у нас антитеррористические группы Национальной гвардии специальные. Но здесь еще наряды милиции и гвардейцев, это еще и Условно говоря, скорая помощь в случаях вот этих э, обстрелов и ситуаций, которые там возникают. Такая задача поставлена, соответствующие инструктивные телеграммы э, направлены на места. Я прошу всех тщательно эту ситуацию проработать. И, Арсений Петрович, с вашего разрешения я точно так же про, э, проинспектирую Одессу Николаев и Донецкую область еще в ближайшие дни.